песни, как-то, вот, ну, понятно, что 400 песен петь сразу невозможно, и поэтому устаканиваются какие-то, ну, скажем так, сотенка песен, которые в ходу у тебя. А мне, ей-богу, жаль. Я вот хочу прочесть стихотворение, я иногда его пою, иногда читаю. А если петь это, наверное, тяжело будет, оно проще прочесть. Покуда спит котенок у печи, не представляешь, что такое лето. Согреет всех большая печка эта, и свет подарит лампочка в ночи. Не обожгут морозы января, пока трещат дрова в домашней печке. За январем дела пойдут полегче. Надеюсь, мы надеемся не зря. Тускнеет свет от елочных шаров, и выветрился запах мандаринов. Для жизни надо после середины всего-то лишь одну охапку дров. Еще один мы перешли рубеж. Любимая, не бойся снегопада, от времени спасет нас, если надо, последняя из всех надежд. За январем полегче будет жить, тончает нить узоров белоснежных. Прощание чаще, но встречи реже. Лишь только не кончалась эта нить, покуда не нахмурились врачи, покуда еще песенка не спета, не представляя, что такое лето, котенок наш пригрелся у печи.